С под Торикенова того сивого Виталька мне передавал кофейную голубку. А у нас сплошни да, по хвостам? Да. Я у Витальки просил, говорю, у меня есть только зеленого голубка Я Говорю, ну, там можно кофейную голубку, он, говорю, по кофейным и сивой Сивая голубка, нет, сивые голубые, копейная голубка, это тот сивый. Я же то одна ж улетела у Витальки кофейная. Угу, угу. Вот, ну он говорил, там лучше. Ну, ну посмотрим. Это ж такое, что... Ну да. Вот это этот под них получается сейчас. Что Виталька передал кофейную вот с этим. Вот это два голубенка. Теперь по ну как голубки не было. Это порон с Леоновской голубкой, черный голуб у меня. Но это такие, я думаю, не то, что там, ну, я же скажу сейчас, там не крылышка Это такие невелички, я думаю. Да, невелички. скажут, не ни крыла нема. Ну, ничего, ничего. ребята, я за Севарябую я ничего не могу сказать. За Севарябую. А за черного я могу сказать. Что черный это... С Максимильяновки это Саша мне дарил когда-то голубей. Вот, он Саня уже сколько, наверное, 5-6 лет. Он ни у кого на крыше Саня не сидел. Он, блядь, и без крыл прилетал в вот. вот это сейчас. это да? да. Максимелян. Да, это горняк. А -а -а. И вот это под старого черного, вот это сейчас пара голубят. Ну. И все такие классные, велички такие. Вот, я же говорю, все... не все же надо, инш, чтобы це у нас инш, были. Это что совсем меньше. Да. Тут нема. махов нема, замахов Это будет чисто николаевские голуби. Uh -huh, отлично, отлично. Это... Ну как экспериментально. Я, <глуш> я говорю, это то, что я провожу эксперименты, это я в свою, потому что Кажут, ну я же говорю, вот ты споровал там, споровал там, ты не так споровал, ребята. У меня есть голуб, который у Витальки красноплекий. Он у Витальки летал, красиво, умный голуб. Ну, кому может не нравится. Я его взял. Я сейчас покажу с под него голубят. Теперь у меня я отдал пару Юры Гуляеву. Голубенок остался вот с под них. Я отдал рыжего и черную косматую. Угу. Голубёнок Голубенок с под них остался. Вот. Это, получается, гряба ну Они, голубочка должна... Виталька, я не знаю, вот. Вот она, она вот-вот должна сегодня понестись. И второй там. Ага. Вот. Вот это пара у меня. И вторая пара вон. А, Бачу, на яйцах сидят. <свестив> да, я их сюда володатник перевел. Ну, что там, да, жили, в, в том вот этом лоднику жили. Да не, это новые примеры. А, это а, и новые. Да, я пока, ага. Деталька. вот они. Ага. Да, те э, пока. А, и что ж, а, и вот голову. Ну, эти начали подрываться, я Подервал его. немножко подорвал, чтобы чтоб они ходили. Ага. <св> Одесского подрывал, потому что, бля, по полкам дрался, нахуй. Это, это не экспериментально, это только -то. Дима мне подарил кабанец. Mm -hmm. Вот этого голуба из горы Голубка, а не на яйца. Теперь красная бокий, однобоковатый. Mm -hmm. Я не знаю, он у Витальки, они его поднимали, он летал последний раз с его рядом. И Голубку он Рыжий. Виталька передавал. Сказали ну что ты вот споровал, да? Ну да, если честно, я бы тоже так сказал. что ну, да. да. типа, не в дугу якось. Да, не в дугу, экспериментальное не в дугу. Что <laughs> у нас попало? А ну в не в дугу. <laughs> экспериментальное не в дугу. Димон, если он смотрит. Кабанчук. <laughs> кабанчук. <laughs> Увидел начальника, говорит, а что это у меня, говорит, одна фамилия есть. Я говорю, нет. Вот теперь, говорю, смотрите, ваш это мой эксперимент. Это с подойти голубей. Бачишь, ты бок намалевал ему. Ребята. Батько однобокий, а это двубокий. Вот. Это рыжая голубка. Я не буду брехать. Вот, вот, вот Он, ну, да, он ходит таки, и, рыжая три-две. Два-один порована с Леоновским барняком. Угу, угу. Вот, я специально. Я знаю, ну тут будут барняки. Просто не было рябогорлого такого голуба, ну, mm -hmm. голубь летал, Валерси кажется, у него там нет, а он у меня отлетал уже где-то за двушечку, вот этот голубь. Он мотался, текал, <coughs> сука, ну, споровался, восстановился. Вот теперь получился эксперимент. Ну, ты бачишь, бокатый вышел, вот, вот. с тоби, а, вот с буки, а вот его голубка, три-две, Виталька. Она вот она. Пожалуйста. Не mm дали... -hmm. Вот. Э, червоно-бок их дал. Ну, я не знаю, кому не нравится. А это другой? Да, это их. О, это бич темный, ага. Вот, краснорябый голубеночек. Угу. Посмотрим. Ну, это же экспериментально. Угу. Это ж в этом году, если все будет нормально, блядь. То дай Бог. Да. Ой, блядь. Теперь вот с подборняка из с 2 два-один. Вот он, борняк рыжий будет. Угу. Тоже вот. же такой борничок. Посмотрим, как он будет летать. Угу, тогда был, Да, да, да. А вот второй галузоник. Угу. Вот. Тоже что вот этот. Во стелезу, блядь. И впереди и там, блядь. Ну, посмотрим, уберем, значит. Под, это это Вовчуковская голубка нулевая. Вот. Ну я думаю, я просто что в рябчиков будет. Ну я думаю, она красиво летит, голубка. Неплохо. Виталька, а это голубь ты знаешь. Какой вот они с Краснобоковым летали. Они у Витальки на видео. Вот он тут голубь. Тут той рябой порованный. Вот в Вот под Нигалу. Пока один. Такие сиро рябы больше, да? Да. Во. Теперь же есть у меня ж пара летунов. Валерчик Леон. Они живые. Это его, да? Да. Ну, это летунчик. Ж... гостя. Это такие. Хоп-хоп-хоп. Ну так. у него все такого формата. Да, у него ты... такого формата голубый. А? У Леона такого же формата голубый кажу. У него Николаевский. Мы был в гостях. Бы. Варельчик. Это голубенок один под него. Вот, еще на улице не был ни разу. Я его не выпускал. Вообще маленький, да. О, ну они уже по поконку пыряют. А mm. вот второй. Голубенок. Mm -hmm. Теж да? Да. Mm. Но это по этим голубям. Спасибо, mm -hmm. mm. Тут тоже что-то замешано у него. Mm. Mm. Ну я думаю, эти должны mm. лететь. Бы... Mm -hmm. На яйцах не так. А вон. Начали текать. Это же у меня три краснорябых, там, таких точно такие. Угу. Вот. Он живой. Артем Артем. Вот номер телефона. Вот он вот этот. Это последний краснорябый. Это тот, что летал на полигоне. Ну, я пока не буду говорить, с кем он порован. Бо, блядь, начнете смеяться, нахуй. Я посмотрю, посмотрю голубят, что он дал. Чи, что он дал. А потом будем говорить. Короче, у тебя это такие рик экспериментальный, много новых, много прям да. таких смелых. Пар. вот это ж Севарябы толика царь, блядь. Уебал, блядь, одного от сиренького. Одну угу. второе рябенькое мое. Но он дело в том, что я ничего не говорю, он порован. Вон они парой порованы. Рябая и сиварябы. Вот он, он ярый. Угу. Это порованы. я тут ничего не грешу, что там он Рябых дал, потому что... Як раз дал ее як батьки. Да, Рябая голубка по старому рябам, по Виталькиному, по, mm -hmm. вот да. по старому. Вот сейчас под одни голубяка. По старому. Вот что, вот она, четыре в середине. Mm -hmm. Да. И старый рябый. Здоровый. Вон он, он ходит, вон залетать собирается, вон старый Виталькин. На земле? Да, да, на земле, белоховой, он клюет. А, белоголовый? Да. Да, да. Вот этот с под него сейчас голубенки. Осень угу. да, угу. Тут один-один или два-один. Или получается. А второй. Там, или... Вот этот белохвост или один голубенок с под него выйдет. Рябый. Да. Вот, По-моему, у них воды нет, там, Микола. Да, Что-то да, они там... Из-под Одесского и из-под Горобчихи. И там ну, этот, Димон зову. сказал, каже, Калек, каже, он по желтых, она по желтых, будешь, блядь, желтых выводить. Ну, это точно не желтый. <laughs> он еще не зрозумело, какие, <laughs> но точно не желтый. Да, каже, будешь желтых разводить. <laughs> Я говорю, понял, ну тут... Что-то там интересное такое-то. Ага. Ага. Это Димон. Хотят напытаться воды не обмали. Теперь же у меня севарябая. Еще же маленькая вот та. Угу. Одно в середке. нашей. Ж... <свят> я ж... Надо было... Это. А мне... Не так, передал белого голуба. Его. Вот. Я его хотел, нет, а потом он говорит, блядь, хвостяр вымазал. Кажет, так присмотреть, говорит, может, скажет, ну. Так-то с той порван. Да, mm -hmm. и вот это я их, припор. ну, севарябой, я за белого не могу сказать ничего. Севарябу их все видели, она все время летала, вот, а голубь. Просто Виталька говорил, тогда говорит, присмотри, говорит, может он говорит и пойдет. К нему. Ну, в общем, я белого этого. Да, ну пока здорово. что, что на ящик сейчас сидеть. Да. И да. да, сивая борнячка, Ну она текала, блядь. Две недели, Виталька, блядь, я уже не знал, что с ней делать, блядь. Я ее... Не знал, что с ней сделать, и оторвал ей голову, чтобы не текала. <реку> вот. И получилось так, что вот уже отрастает она. А, ага, крыла. Да. Она порована с Михайловича Голуба. Сейчас, на данный время. Михалыч угу. Михайлович Горбачев передавал голубенка белого. Они сидят на яйцах. Он прям. А, бачу больше. Потом там хвалится. Вот ну, тоже у меня еще борнячка есть по Толикиным, тоже по зеленого. Ага. Голубям. Ну, она порована. Вот, батишь, рыжий, я а тебе говоришь. То такие живчики, да? Жукчики. Не видал? А это, она порована сивым. Ну, за сивого я. Она тоже летала, голубенком была. Улетела, блядь. Не было, блядь приглотила, а потом полетала, я ее... Вот это голубонок с под них один. Ну, тоже, смотрю, крылышко вроде... Широченький. широченький. Только они говорят, наверное, надо длинное, блядь. Ну, блядь, я... Мне... Да не, знаешь... не надо. Я... Тоже... А второй барнячонок. Ага, ну... Серый где-то Да, ну... Оно тоже неплохое должно быть. Батько, блядь, батька день в день отлетал, А это с-под цариного. Ну, короче, голу mm -hmm. <coughs> перервы. сиварябый тут. Mm -hmm. У Михалыча сивая голубка сиварябая. Вот. Вот это сейчас вторая пара с да. А первый сиварябый? Не, первый получается, блядь одну в середке сивый темный, а вот они как раз ходят, вот рябенький, а не ряба это с под старого рябова. это с под старого Виталькинова, uh -huh. с под здорового, uh -huh. а сивенький одну в середке вот, ай, вот, я бачу бачу. Посол. Да вот сейчас восемь, по-моему, беля, беля, беля поилки. Во, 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 во. ты им водички налей, бо они, все это, подходят все туда, да я... до воды. А ей там нема. О, вот это получается сивый. Ну, mm -hmm. еще, еще пока не это самое. Угу. Ну, А второй, блядь, Дима, шпачочек. Маленький, да? Ряба идет у меня на крыше сидит. Темно, чи светлый? Вот украсный. Светлый, да. Да, рябо груды. Вот это одна гністка. Угу. Как? Да, ну. так одразу и не скажешь, что они одна гнистки. Ага. Жалуются на книжку. Ну да, что с ним так. Уля, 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 Вот им, яку, кормуху зарабил. <серкзаврений> Из профиля. Как <серкзаврений> <серкзаврений> выучаешься? А да, куда-то же повыскакивали эти малые. Ага, чтобы он идел, Да, они уже начинаю. Ну, ты бы уже зерно не ложить, я смотрю, да? Нормально. Годуш... Первый день сегодня. А, я думал, ты еще то <космотворил> <Пит, космотворил> Нет, Подход <космотворил> не, Сегодня только первый день. А, по Михайловичу, вот это... У меня змихала, вот, голову. Да, нехай да, уже. Это он меня мурит и краснорябая голубка. А угу. вот под них получился краснорябенький голубой. Молодой тоже. Вот она. Я бачу. И как мама. Вот это. А, напарничек твоему. Вот. А, это одна гнизка, той, что у меня, да? Черная да, у, у меня. Вот это. Вот сейчас, Да, не... Это не он, Дима. Ну, схожий. А я, не п... не я помню, что он белоносый такие тоже схожий. Вон он, вон он. Вот он. Ага, ну, ну он попышнейший, чем та, что у меня. Что, черненькая, она трохи такая, по Ну, я уже этого Менше. так пробовал подкидать. Я еще mm -hmm. ж... ну... не пробовал вчера. А, не... а, это вот еще. О, молоде щось. — Це да. молодий. Хм. Ти отвагатий, напевно. Так, да, да. Ага. Да. А второй февраля был. Боже, яка ж води? Немає Сейчас... просто. Ну, да, да, бо вони всі туди йдуть. І не розуміють, що сталося, де де поділась вода. Пішла вода. От куди вона пішла? Ось таке господарство у Миколи Першого будемо закруглятися. Багато питають у мене за Миколи. Бажають частіше, щоб я тут знімав репортажі. Але як виходить? Та і просто часто воно не буде якби щось, так ми зміни бачимо, воно ж коли не цікаво було, якщо кожен тиждень буде тут знімати на що. Так, раз там на місяць може чи як воно виходить, я так не слідкую, звичайно, за інтервалом, але десь так не буде. Ось нарешті прийшла їм вода, або вони піднесенькі. Піднесенькі щось переживали, що нема в них води. Побігли, побігли до води. І тепер у мене, виходить, що пори. Ябого такі не вийшли. Здравствуйте. Когда я когда-то ветра брал голубенком. Я когда-то звонил, говорю, чтобы узнать, по каким голубям. Я говорю, надо посмотреть. По самый первый голубенок. Угу. Вот это порован с сивой голубкой. Угу. <laughs> какой а голубенок? Дал... Я, ага, я. Какой Рижастий якийсь мурний, Мур так, да, тільки що. Зараз такий прикольний. Сівая <систити> <систити> голубка, сірий говбарняк. Голуб. Не, не скажеш, не скажеш. Така криличка цікава, така, да? Це, Пішли годувати дітей. Вони поїли, трохи попили, пішли дітей годувати. Ти мені давав От, кофейний голуб у неї. <гум> ну це, мабуть, родилось таке, що їм надо. треба. Ну воно невеличке, воно <гум> таке зовсім не таке. Як багато їх. А це рухався. Бач, різницю бачив, того <гум> підкинув і <у> цього підкинув. Коцматий. <гум> А это же экспериментально. Это же а, получается да. тоже голубка. <шоргий> а, шило такое, да? А, е такие, да. О, и она порована. Вот у кофейной яры. А, я бачу. Вот это с под нее голудонок 2-2. А. Ну это ж такая, она же намазана. Она... она, она летает, ребята, все время. Так что. Ну, по цей же ж что она. За ней, за нее. Иншого формата. Голубка. Ну а как, крыло куда вверх должно быть или как? Куда в нее крыло? Гори, голубку, голуб будет быть в горе. А как он там крыло тримает? Ну, хуй, ну я... Для меня я уже, блядь, не знаю. Голубь, чтобы был горел, что главное.